Ребятки, всем привет! Это ключи от Audi A8. Та самая, которую мы купили, которую мы поменяли на Opel. Нет, мы поменяли на Ford, потом поменяли на Opel. Opel поменяли на Ford, а Ford поменяли на нее. И все, наверное, помнят, как мы делали ей мотор. У нее развалилась, получается, одна головка, погнула все клапана, поломался натяжитель. Все это дело мы благополучно восстановили. Все это дело хорошо, отлично, шикарненько работало. И я весенним днем сел на нее прокатиться. Мы и до этого на ней ездили. А то вот первый выезд, короче, все в хлам. Доел до пятерочки, доехал до пятерочки, заглушил благополучно ее, завожу, и у нас появился потрясающий стук, с которым мы сейчас будем разбираться. А стук, ребята, прям такой, ну вот, наливистый. Что случилось? Почему это случилось? Звук очень похож на звук натяжителя или ваносов непрокачанных, то есть, вернее, фазовращателей, а то мне много поправляли. Друзья, и сейчас мы будем заниматься тем, что будем разбираться, что с этим прекрасным автомобилем случилось. Автомобиль продается, и нам совсем не нужно, чтобы с ним были какие-то проблемы. Сейчас узнаем, в чем проблема, то есть была ли ошибка при сборке, либо все-таки это пришло время какой-то детали, и она просто сказала: я отрыгну прямо возле пятерочки и подбавлю тебе плюс 100 к настроению. Будем разбираться. А перед тем, как начнем мы разбираться, обязательно, что вы думали, реклама? Нет, мы заведем автомобиль и послушаем, как он работает. Слышно, да, его? Вот такой шикарный звук. Из предположений это, я думаю, что развалился фазовращатель. То есть ванос, фазовращатель, муфта VVTi, ТЭК муфта, то есть, ну, в общем, штука, которая фазы смещает. Звук очень страшный, но мотор работает идеально ровно, а это говорит о том, что все должно быть хорошо. Но это не точно. Range Rover приехал. Так, дядьки. Константин, да, ваш комментарий. Как? Магнитофон сейчас сел тебе ехать, магнитофон не получается. Там он сломался. Да мы этот предохранитель... Я заезжаю, охранники подрывают такие, подружек, фуражки, я тихо, ребята. Они смотрят, Когда дяде дали прокатиться. нормально, блядь. А пацан месяц назад себе купил этого Соляриса салона. Я ж вылазил, такой стоит. Хорошо он не курил бы, потому что у сигарета упала. Такие стоят, смотрят. Это что такое? Это как же Opel говорит. Я говорю, какой нахуй? Ты посмотри, говорю. Он бедно стоял, да я приглашаю машину, цепитесь от меня, говорю. Я такой хух, выдох. Думал, что я его сделал, короче. Давал так, по педали давал? Нет, еще Лёв. Нет, все, смотри, у него Надо было давать. дыбы стоят. Не упали, блядь. Ну жрет она, блин. Дядь, как отличный дизель работает. Не. Ребята, вот зацените. Вот я не знаю, как на камеру это передается, но со стороны, как прекрасный дизельный мотор такой работает она. Прям. А? Он дизель так не работает на Audi. На А8 тем более. Ты думаешь, громче чуть-чуть работает? Ну, как подношенный дизель. Рабочий. Как подношенный Нет, ну, в дизель. принципе, он на такой, Но он ровно работает. Ты чувствуешь мотор, что он ровно работает? ровный дизель. А? Ровный дизель. Так, ну и, собственно говоря, перейдем к делу. Значит, у нас стук появился именно в той голове, которую мы ремонтировали. То есть, предположительно, это муфта ТЭК VVTi, фазовращатель, то есть, или как я уже говорил ранее. Сейчас снимаем воздушный фильтр, корпус воздушного фильтра.
И понеслась. И понеслась, да. Так, решились, короче, первую снять клапанную крышку, потому что, возможно, я вам сейчас расскажу, что могло случиться. У нас появилась идея о том, что, возможно, поломался рокер какой-то. Но это не точно. Сейчас будем точно смотреть, и будет уже ясно, отчетливо и хорошо видно. Но я еще сам глазом посмотрю своим. Так, ребята, уточняем моменты. И сейчас я сам детально посмотрю и попробую вам что-нибудь сказать по этому поводу. Также подготовь его ключ вот сюда вот. Будем валы сейчас вращать туда-сюда. Валы должны стоять на месте. Абсолютно. Так, осмотрели, значит, все рокера. Рокера целые. И теперь фокус, ребята. То есть мои предположения по поводу того, что это муфта ВВТ. Нажимай. Вот он наш стук. Вот, обратите внимание, как на цепях крутится распредвал. Показано на втором. На втором, грубо говоря, такая же муфта стоит. И все четко. То есть у нас получается... Ну, сейчас там откроем крышку, посмотрим, не открутилось ли чего. Но если бы она открутилась, у нас погнула бы клапана. Так как у нас мотор идеально ровно работает, просто следствие износа. То есть любая старая деталь, которая проходила энное количество времени, могла выйти из строя. То есть детали все-таки нужно понять, что такие вещи, как муфты, мы хоть и поменяли, но они, как бы, грубо говоря, ну, не новые, скажем так. Вот. И что-то случилось, что-то пошло не так. Вот. Головка на Т-30 и пошли крутить. Да, начинай. Так. Ну, как всегда, короче. Чуть-чуть подвинуло всё. Так, здесь мы что? Здесь ничего мы не видим вообще. Ну, здесь и не увидим ничего. Нас интересует вот эта яростная деталь. Именно вот это. А теперь бери еще... Нет, не трогай муфту. Муфту не трогай. Теперь бери, вставляй ключ и крути вот так. Мы будем на муфту смотреть. А, стоять, нет, муфта стоит. Муфта тоже вращается, да, с цепком. Получается, что, с натяжителем что-то? Ребят, короче, вскрыли. Сейчас точно попытаемся установить боль, причину страданий всех. И будет уже точно ясно. Так, прошло, друзья, несколько дней. Что случилось? Случилось то, что вот этот прекрасный, распрекрасный натяжитель у нас спустился. Он абсолютно новый, как вы видите. Вот здесь в упаковке лежит еще один новый. Новее нового. Новее нового, да. Вова, попробуй достать его, цилиндр возьми. Давай попробуем вытащить, осмотреть, что же с ним случилось. Лицо не показывай пока. Да-да. Так. Опа, стоять. Внимательно осмотр. Шарики, марики, смотрим, Вов. То есть он имеет шарик вон там внутри. То есть абсолютно новехонький натяжитель, абсолютно новый. То есть пробега износа 0. Вот, и он застучал. Слушай. Цепь была полностью прослаблена, это была причина стука. Хотя мы думали, на самом деле, что проблемы будут вот именно вот этими муфтами. Но, как оказалось дело, просто спущенный натяжитель. Нужно понять, по какой причине это случилось. Чтобы не нарваться на неприятность какую-нибудь другую. Сильно не тыкай, аккуратненько, иголочка туда чих. Сейчас давай сейчас в камеру там что-нибудь. И он сейчас, в нижняя часть тебя должна сама сейчас поехать. Он протыкивается? Нет? Вов, Не, он играет чуть-чуть. дай-ка. Чуть-чуть играет. Дай иголку. Не, Да. иголку дай, сам посмотри. Только в палец не воткни мне, пожалуйста. Так, стой. Вот так, под этим углом держи, не меняй угол. Ходит. Попробуй одновременно нажать на шарик и вытянуть вниз гидронатяжителя. По существу принцип обычного гидрокомпенсатора. Подозрения такие, что просто какая-то, возможно, грязь, песчинка, щепотка попала в него. Вот, и шарик перестал до конца закрываться. Может, в обратку. воздухом долбанем? А? Может, воздухом долбанем? Давай долбанем воздухом. Есть булавку для почистки этого. Качаем компрессор, сейчас попробуем воздухом ударить, По-моему, точно. чтобы он раскрылся. Просто мы должны внутри увидим цилиндр, шарик, и нам станет ясно, по какой причине он застучал. То есть хотим выявить именно причину. Да. Прокладочка у нас это целая. Целая, да, никаких... Эта прокладка же есть, по-моему, там, Да, там на том новая. Кстати, фирму мы заказывали в зеленой коробке была, а эта фирма в красной коробке. Где от него коробка? Коробка в нем в Range Rover лежит, да?
Сейчас коробочку принесу, покажу, какой фирмы мы вот этот взяли. Цена у них примерно одинаковая, эти немножко чуть дороже. Те по 3000 брали, этот что-то 3500 там стоит. Натяжитель цепи. Ну, в общем, вот такой взяли. Посмотрим, что с него выйдет. Вот, иероглифы какие-то есть тут. Хватит мне на воздуха. Наверное, японские, скорее всего. Если иероглифы есть, это ж Япония сразу по-любому, да? Стопудово. Китайцы на это нахреначили. Ростов. Ростов. Джапан, смотри, написано, ёпта, японская. Как мы сделали, ребята? Мы сняли обе клапанные крышки, то есть не разбирая ни морду, ничего абсолютно. Кое-как там подручными способами залезли туда, чтобы зацепиться за маховик. Не за маховик, а за шкив переднего коленвала. Прикрутили приспособы, то есть выставили в метке распредвалы, сорвали муфты в тег и достали натяжитель. То есть достается он без проблем отсюда. Ну как, чуть-чуть там повелозиться надо, но в целом, в принципе, все доступно. Че, проверяй, давай. За шкив переднего коленвала. Самое главное. За шкив переднего коленвала, да, у нас задний еще коленвал есть. Пробуем. Ты сильно там нет, отстой, сейчас он... Сейчас палец только. Пусти. Не поднимается, он должен выезжать. То есть, как видим, под давлением в несколько бар мы видим, что компенсатор не выезжает. Какая-то механическая внутри поломка привела к тому, что он либо заклинил, либо в шарик попала настолько крупная грязь, что она закупорила подачу масла в сам гидронатяжитель. Печально, конечно, печально. Но мы сейчас попытаемся все-таки его разобрать. Вот эту часть выкидывать не надо. Тут сам цилиндр в идеале новый, по факту. Да не то, что там даже эти, блин, он. Сапоги все целые. Надо коробочку. То есть, чтобы вы понимали, алгоритм очень прост. Вот здесь вот находится шарик. Шарик обратно. То есть сюда поступает давление. И когда идет противодавление, масло пытается выйти наружу. Там специальная пружинка есть, которая шарик обратно возвращает и поджимает окно выхода. И когда мы сейчас подавали воздух, что должно было произойти? Шарик отодвигается, начинает толкать вот этот толкатель прямо, то есть в сторону моего мизинца. Цилиндрик выезжает, и как бы шарик обратно не дает маслу откатиться назад. Но в любом случае, то есть он должен выезжать. Он у нас не выезжает, заклинил вот в таком неприятном положении. Мы его попытаемся чуть позже разобрать, может быть не будем разбирать, но проблема найдена. Проблема гидроцилиндр, который неисправен. Собираем сейчас все в обратной последовательности и будем смотреть, что у нас с этого получится. Ну, конечно, не очень приятно, когда получается вот такие неприятные вещи, типа как у нас, да, потратить на новые натяжители, в принципе, неплохой фирмы, и потом намотаться, что вот такая деталь, возможно, грязь в нее попала, возможно, какая-то грязь, я не исключаю. Ставим новый натяжитель, да, будем пытаться заводить, больше нам делать нечего. Да, его. Да, делать нечего. Ну я пошел домой обедать. Давай. Короче, мы что сделали, Вова? Мы Да. поменяли, как его, натяжитель цепи. И все. Точно, да? И все. И все. И все. И все. Больше ничего не делали. Ребята, перекрестились и заводим. Он будет стучать изначально. Слышишь, что, ребята, на всякий случай, так, оговорюсь, мы не ставили метку коленвала. Надеялись на вот эту головку. Выставили по ней. Тут независимые цепи стоят. Должно все быть хорошо. Что, крутим? Да. Если что, резко глушу, если услышишь совсем плохо. Что, аккумулятор? Держи рукой, помогай. Зачем ты заглушил? Ты сказал, что ты слышишь? Так и должно было быть, Вов. Что, заводим? Да, да. Ждем. Звуки страшные. Что? Машина ровно работает сама по себе. Понятно.
Короче, ждали чуда. Что с Чудо чудом? не случилось. Не произошло. Ваши предположения. Наши предположения. Канал подачи забитый. Ну, возможно, да. Может и реально то, что этот датчик, может, какой-то отвечает. Мы так и не прочитали ее. Может, все-таки муфта в тег, то, что начала, то есть бегать, прыгать, из этого цепь спустила. Да мне по барабану, я сегодня весь день провозился с этой всей фигней. Весь, 2 крышки вскрыл. А он стучит, там слушай, он заклеил. прям напрягать начинает, да, уже? этот? 2 раза болт ронял. 2 раза, самый нижний. Ты хоть не в цепи уронил там его? Нет, я его 2 раза поднял и 3 раза поднял. 1 раз пришлось, 5 болтов закрутил и самый нижний начал закручивать. Он зараза упал так, что я его не достал сегодня. Мне пришлось обратно весь снимать натяжитель. Парни, ну вот такие у нас огорчения на сегодняшний день. Ах, утро вечера мудренее, утром встанем. А я тебе говорил, с утра надо заводить, на вечер настроение сесть друг другу не портить. Ну а что ты сам пришел? Я и дома сидел. Как бы. Так, ну по итогу, в общем, тарахтел, он опять заново все разобрали. К сожалению, не снимал. Разобрали одну муфту в тег подозрительную. Все проверили, все хорошо. Проверили, посмотрели натяжитель. Еще раз натянули все цепи, перекрестились. И сейчас будем пробовать заводить. Вот. Толком, чё к чему, никто ничего не понял. Священника? Ты позвонишь, нет? Пусть это окропит её святой водой. Может, уже в этот раз заведется. Так нет, она заводится, в том-то и проблема. Нет, чтоб не стучал, от беса изгонит с двигателя. Он, походу, там с ключом сидит специально. Цак-цак-цак-цак-цак-цак, я тебе говорю. Что делать, Саша? Маевича. Да? Понятно. Так, накидываем клейму, парни. Накидываем клейму. Клейму накинули. Берем ключи от авоськи. Так, друзья. На самом деле там было пару сомнительных моментов у нас. Вот, по мотору. Но сейчас посмотрим. Точно. Нихуя себе, блядь. Кто так шелестит, блядь? Да я ебу, блядь, что так шелестит. Что, пробуем заводить еще раз? Что-то случилось, блядь. Что-то не то. Вовка, как дела? Пошел в жопу, я не хочу мотор снимать. Я тебе говорил, надо священника вызвать, я себе не поверил сразу. Ты что? А что случилось-то? Надо ему вторую голову фиксировать. Ты думаешь, что бошку мы не профиксировали вторую? Походу дела у нас с клапана там. Привет! С поршнем сделали. По логике вещей. Вспомни. Мы подводим эту и подводим вот эту. У нас могли фазы вот тут чуть-чуть съехать, при том, как у нас цепь расслабленная была. Эту голову мы в этот раз не открыли и не зафиксировали тут. А фиксируется у нас коленвал, когда вот это у нас голова самая правильная вообще по сущности стоит. Угу. Ну вот. А там могла просто чуть неправильно стоять и все. То есть они сейчас совсем по-разному, возможно, работают. Что делать? Карбюратор надо сначала посмотреть. Карбюратор почистить может. Попробовать завестись. Не, ну настроение, в принципе, замечательное у меня теперь. То есть плюс 100 прям к настроению прибавилось. Особенно у Владимира. Володя, что Я делать? пошел клапана чистить. Ну, головку снять можно, без снятия морды здесь. По идее. Можно, вообще без проблем. Я же тоже так думаю. Выхлоп открутится, все открутится. Блин, ну это вообще такая боль. Надо будет просто морду снимать. Это конец. Коленвал уже нормально. Это конец просто, ребята. Конец конца. Может, аккумулятор дох, Вов? Аккумулятор дохлый. Мотор забит, как стариками зовут. Как было до этого у нас. Леха, и голову льет именно ту, по ходу дела. Саня, сейчас через какой выхлоп вышел дым? Неправильно. Вообще не через какой. Как понять, не через какой? Только нормально надуй туда. Проверяем. Дымит? Нет. Так. Вот это дымит. А? Разбираем мотор, все, полностью. Нет, что-то не то. Да нет, Все нормально, не по клапанам бьет. Ну я слышу, что не по клапанам бьет. По цепи бьет. стороны пар идет. Цепь нормально оделась цепь? У тебя вчера.
На этот, Цепь вообще вчера поставил? Да, цепь ставил. А может ты цепь не поставил? Я Лёха, просто вчера не смотри. смотрел. Во, с этой стороны пар идет, с этой другая. Потому что это пытается работать, да нет, нихера. Знаешь, что сделаем? 450 тысяч я бы ради музыки купил. Я просто музыку купил бы. Знаешь, что делаем? Ну давай 350, короче, Во. забирай, так как Во. она есть. Просто по Шурику 5 минут удели время. Открой заднюю крышку. Мы просто посмотрим на состояние цепи. Как и где она стоит. Я уже заебался, парился, короче, там Ну, ты лазить. просто быстрее это сделаешь. Ты сделаешь за 5 минут. Он тебе 2 булки хлеба сегодня купит, я тебе обещаю. Две? Черкес поддобавит бабла, и мы Я тебе купим добавлю. 2 булки И хлеба. на яичницу хотя бы, ну ёпта мить, Ну блядь. ладно, я яйца свои поколоть. Слушай, ну прям вообще какой-то пчаль, а? Что-то прямо на это, да? Блядь. Это знаешь, есть такие машины, которые не хотят продаваться. Но там слететь он снизу со звезды не мог никак. Цепь. Мог. Не мог. Мог. Мог? Мог. Ну ты можешь просто, ты когда вот цепь ты снял, цепь когда снял, я же тоже первый раз, получается, я же когда натяжитель ставил, у меня цепь съехала. Цепь съехала, после чего, короче, я этот, думал все, короче, думал опять мне натяжитель снимать. Ну нет, короче, я выставил ее, там, пошурудил ее, она встала, я ее подергал с обоих сторон. Она Может, неподвижная была. может аккумуляторы подзарядить. Хотя он крутит нормально аккумулятор. Да. А ничего не могло попасть в поршень. Каким образом? Мы Да. впуск не снимали и дроссель постоянно закрыты. Каким образом? Нет, когда вы собрали, когда она ездила, все нормально было. Может, вот тут на некоторых же машинах стоят эти пластиковые. Ну заслонки, да, я как бы мыслил об Может, заслонках. гаечка Ну причем отлетела. заслонка, сейчас она у нас хоть заводилась ровно, работала, а Заводилась, сейчас если бы она бы работала бы криво, и она бы там стопудово, там что-то мы уже в ставу полезли, там Ровно разбирали бы. Или вообще бы в принципе поднимали головку, потому что у нее она работала бы неровно. У нас она работала вообще идеально ровно, просто был стук в моторе и все. Ну не в моторе, а вот в головке там где-то там, да. А стук явный был, потому что цепь была расслабленная у нас. И все. Я вам вчера говорил, переходите на мотоцикл. что, тоже битурбо? Не, браток, 250. Ну тоже 250, да? То есть там сил 250, у тебя тут кубов А 250. тут кубов 250. Я тебе говорю, вот любители все Audi, покупайте мотоцикл, потому что ремонт долгий. Чтобы хоть как-то красить свою жизнь, да? И экономить. На время ремонта. Да, зато смотри. Опыт вам не Audi. Ну, в общем, печаль, друзья. Померили компрессию в 2 цилиндрах, дальше не стали, в 2 цилиндрах 0 вообще. То есть отсутствие полностью. Сейчас снимаем 2 клапанных крышки, подгоняем мотор в метке и смотрим, то есть в метках стоит он или нет. Это просто какая-то такая вот откровенная задница. Так, сегодня у нас раннее майское теплое утро. Сняли головку с авоськи. Вот, здесь все в порядке, тут мы ничего не увидим. А здесь нас поджидает сюрприз. Да, Владимир, рассказывайте, что случилось? Случилось то, что клапана позагинало, все выпускные, короче. Вот. Сейчас мы это все дело разбираем, идем на моечку. Отмываем, все продуваем, засухариваем, ладно, притираем, засухариваем. Ты покажешь нам, где у нас погнутые клапана? Да, покажу. Просто сейчас я вытащу компенсаторы, чтобы не И высыпалось. предположение, почему это случилось? А? Я думаю, это потому, что мы масло не выкачали кое-где и закрутили болты. Возможно, может быть так. И, До этого там... и муфты прокрутила просто. Так и до этого мы же тоже нормально все закручивали, и ничего не произошло. До этого мы на сухую закручивали муфту. Нет, Болты сухие были. нет, я их правильно их обезжирил. Болты. То есть у нас по какой-то причине провернуло 2 муфты. По какой мы понятия не имеем. Сейчас Владимир вытаскивает все компенсаторы. Владимир, блин. Какой нахер Владимир, блин? Володя. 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 И тадам. То есть у нас сейчас снято распредвала. И мы видим, значит, вот выпуск раз погнутый. Этот не видно, но тоже загнутый. Вот этот вот под вопросом. Этот, кстати, тоже под вопросом. И вот 2. Ну, как минимум у нас 4 клапана загнуты на выпуске. Как минимум 4. Впуск вроде все живые. Но мы будем действовать по системе какой? По схеме будем действовать, что поменяем 4 клапана сначала здесь. А нет, мы, наверное, выпуск тоже будем весь менять. А вдруг не достало до него, Вов?
Да выпуска. Закрути сюда свечу, давай зальем что-нибудь сюда. Вот сюда свечку закрути одну. Мы сюда сейчас прольем, просто зачем, может осухаривать не надо. То есть у нас либо 4, либо все 6 выпускных клапанов погнуло. Печальная история, конечно. Ну а что делать, ребята? А Вовка-то как рад был, когда узнал, да, Вов? Вообще капец. Моей радости не было предела. Вот. Также натяжители, есть предположение, что какие-то остатки какой-то стружки каким-то образом попали в натяжитель, собственно говоря, который перестал прокачиваться. Поэтому мы сейчас головку везем на мойку, чтобы ее всю помыть. Потом под большим давлением воздуха все продуем, чтобы каждый канал свистел, все было хорошо. И все будем в обратном порядке собирать. Так, ну, по факту, короче, что ты сделал-то? Мы сделали, Притерли да. клапана, Так, засухарили обратно, помыли голову. показать не хочешь? А что я показываю? Ну чистая голова, ну чистая. Помытая. всё. Так, вот смотрите, получается, поменяли вот эти два клапана. И вот эти два клапана поменяли. По краям. По краям, да. То есть 4 клапана мы согнули благополучно. Головку все отмыли. Компрессором всю продолбили ее. Сейчас мы одеваем гидрокомпенсаторы, одеваем верхнюю плиту со спредвалами. Еще раз прогоняем через главную подачу масла. Она находится у нас, держи, вот так вот. Она находится у нас вот здесь, главная магистраль. Дуем сюда воздух. Смотрим, чтобы на все натяжители, на все муфты приходило давление, чтобы ничего нигде забитое, запечатанное не было. Делаем вот так вот. Да, Володя? Делаем вот так вот. И, короче, все это дело обратно собираем. Так, соберемся, да? Так, парни, в общем, все дело в чем? Так как мы не нашли причину конкретно стука, вот реально не нашли ее, то есть говорим как есть. Головка была полностью вся отмыта, вся продутая, все шарики, все просмотрели, здесь все хорошо, проблем нету. Вот у нас здесь два натяжителя, один новый совсем, который прям совсем только пришел. И вот этот натяжитель, это вот который до этого стоял. Что хочу отметить? Хочу отметить, что качество вот этих двух натяжителей абсолютно разное. Просто по косвенным признакам. У них есть вот тут вот сеточка для грязеотвода, для, ну, типа уловитель крупного мусора, вот все такое. Так вот здесь на новом натяжителе эта часть более крупная. И вероятность того, что какая-то стружка попадет в гидрокомпенсаторную часть, которая натягивает цепок, гораздо выше. Еще я решил сделать небольшой тюнинг. Тюнинг чего? Тюнинг вот этого натяжителя. Так как мы цепь не меняли, которая идет вокруг муфт в ТЭК, здесь есть вот такой вот пятачок. Вот он, видно, да, его? Есть такой пятачок. Я этот пятачок вытащил. Вот он. С другого натяжителя, тот, который будет стоять. И накинул на пятачок 2 шайбы. Вот, и накинул на пятачок 2 шайбочки, вот таких вот. То есть сейчас я покажу. Вот так вот. То есть вот он сам пятачок некий. Вот, и вот я собрал 2 шайбы. Для чего? Сделано это будет для того, чтобы, если цепь немножко поднатянутая, мы компенсируем выезжание вот этого гидронатяжителя. То есть, чтобы он выезжал, скажем, не на максимум, вот так вот, да, а немножко пододвинем его, чтобы он более сжатый, как будто цепь, как будто новая. То есть, такое вот, ну, хитрое приспособление, чтобы не разбирать мотор. Как бы, я думаю, все будет нормально ходить. Все посмазывали, все обезжирили, пообсушили. У нас еще на новом натяжителе пообломало сапоги, когда погнула клапана. Вот эти пластиковые сапоги пришлось переставить со старого. Благодаря тому, что у нас куча запчастей пооставалась, то есть мы это решаем без денег. Как бы вот только на этом спасаемся. Ну, в общем, сейчас все это дело до кучи собираем, ребят. Не знаю, вызовем священника, перекрестим тут все и будем заводить ее. Ну, просто хана. Сейчас будем потихонечку втыкать в головку и собирать все до кучи. Да, кстати, еще муфты в ТЭК, ваносы. Сейчас я покажу их. Для тех, кто боится эту вещь разобрать, максимально простой механизм. Хотел показать, но, к сожалению, не снимал. Почему, не знаю, некому было помочь, я сам для себя разобрал. Механизм очень простой, состоит, грубо говоря, из 2 подвижных частей, трение между которыми происходит за счет медных планок подпружиненных, которые ходят по цилиндру. Все. И маслоподачи канал, и возвратный канал. Никаких стопорных шариков, там, блокираторных, компенсаторных частей нету. Все это делают вот эти электрические клапана, которые у нас, вот они. Вот их 2 штуки стоят. То есть вот эти 2 клапана меняют направление масла в этих муфтах ВВТ.
А то вы жалуетесь, что мало техники, там, мало рассказываем, чего там да как. Но по факту, то есть, имеем проблему, пока пытаемся ее решить всеми и не всеми путями. Но мы разберемся. Собираем и будем пробовать заводить. Так, у нас тут победный конец. Все собрали обратно. Нужно перекреститься и пробовать заводить. Осталось только поставить воздушный фильтр, но как бы не суть. Мы без фильтра поймем, все в порядке у нас или не все. Будем надеяться, что просто из-за грязи попавшей, то есть вывела из строя натяжитель. Впоследствии из-за нашей ошибки я расскажу в конце видео, что мы сделали, почему у нас согнуло клапана. То есть это чисто наш косяк. Вот. Ну, в принципе, все. Сейчас надеваем клеймочку и пытаемся парня-авоську заводить. Что застоялась она совсем. Самое главное, что на ровном месте все случилось. Ну ничего. Сейчас спускаем с домкрата, на домкрате там Саня. Что такое? Поехала машина? Поехала, Молодец. я ровно поставил. Ага, да я чувствую, прямо она в УК ехала. В общем, снимаем с домкрата и будем сейчас пробовать заводить ее. Все на камеру покажем. Первый запуск. Рейка пока прокачается, заведется, скорее всего, не сразу машина. Так, убираем отсюда во все цацки. Камеру-мамеру. Садимся в машину. Так, ключ. Значит, надо сначала так сделать. Теперь вот так. Включаем зажигание. Ребята, ну с Богом. Сейчас мы его... Так. Так. Все. Давай, родная, не подкачай. Так. Ну, просто рейка пустая. Это объясняет тем, что машина не сразу завелась. Пробуем еще раз. Ребята, идеально работает машина. Нет, включать, начинаю включать. Он не прокачался просто еще. Все, Швейцария, работает мотор. Слышно только, как форсунки щелкают на камеру звук. Моторный, если капот закроем, его вообще не слышно. Просто все великолепно. Поехала, Сань. Так, катим на моечку. И все будет хорошо. Я так рад, что у нас все получилось. Да, Владимир? Друзья, на секундочку. Вот так это выглядит. Вот так она работает с прикрытым капотом. Все супер просто. Просто все супер. Acting so desperately, it has happened before. Ever since I was wrong, I just couldn't let go. I wanted you so, thought I'd figure it out to keep you out of my mind. I wanna be free, 'cause you're all that I see. In a whole other world, I could have more control. You tell me you keep on telling me. Парни, ну теперь что, подобьем итоги. В общем, как вы поняли, стук пошел, мы начали разбираться. Заказали новый натяжитель, то есть более дорогой, более хороший. Мы его устанавливаем, заводим, а она стучит. Что мы делаем? Мы опять разбираем, подозрение уже на муфту-втек, ну, что она застучала. Разбираем муфту-втек, видим, что там все в порядке, собираем все обратно и допускаем критическую ошибку. Ошибка заключалась в том, что при установке фаз ГРМ, первый раз мы, если снимали две клапанных крышки и устанавливали фазы на обоих распредвалах, то в этот раз мы это сделали только на одной голове. И когда устанавливали муфту-втек и начали цепь натягивать, у нас, получается, мотор немножечко провернулся. И при запуске у нас тупо встретились клапана с поршнями. Нелепо, да? В конце концов, то есть все было разобрано, были, благо, запчасти все на месте. Мы на это потратили 0 рублей, 0 копеек, просто свое время. То есть головка снялась без разбора морды. Все прелестно, то есть у нас получилось, собрали, завели, и у нас все хорошо. В итоге, вследствие, что было в конечном итоге? Как мы поняли, мы полностью разобрали головку, отвезли ее на мойку, сняли гидрокомпенсаторы, распредвалы, все вымыли, просушили, продули, собрали на монтажной пасте
Также перебрали новый натяжитель. Он был с недостатками, с некоторыми. Я отдельно попробую снять когда-нибудь видео по поводу разных фирм и запчастей, то есть и качества этих запчастей. Так вот, наш предыдущий натяжитель был в более лучшем состоянии. В конечном итоге мы имеем попавшую грязь в масляный канал ГБЦ, которая вымылась при мойке и выдулась компрессором. И стало все у нас отлично. Парни, вот такая вот история у нас с авоськой. Благо все обошлось без потерь. Ну а как говорится, парни, беда не приходит одна. В этот же день, когда у нас погнули клапана на Audi, на А8, через полчаса я поехал пацанам за мороженым недалеко от дома. Я выезжаю, прогрел его, еду себе, никого не трогаю, камеру проехал, думаю, сейчас, короче, нажму нормально. Нажимаю газ в пол, скрежет звук, дрыбыдан, все просто, я не знаю, звук страшнючий был, просто страшнючий. Он резко глохнет, и я просто накатом со скоростью 100 км в час докатываюсь к этому магазину с мороженым, звоню пацанам и говорю: парни, все, я приехал. Как это случилось, что перед этим мы делали с этой машиной и что дальше, вы уже узнаете в следующей серии. Также не забываем, друзья, мы собираем легендарный 2.7 B-турбо на Audi Allroad. Эта серия также будет уже вот в последующих. Либо это первая, либо та. То есть, ну, что-нибудь я там намонтирую вам. В общем, для тех, кто не подписался, обязательно подписка. Инстаграмчик в описании. Ну и всем хорошего настроения. Всем пока, друзья.